Ну что, приступим. Фронт работы — ободрать старую краску с печки. Не спрашивайте, почему она крашена. В доме безумно холодно, оно и понятно, всю зиму без отопления. Занимаюсь этим делом я впервые в жизни. Я совершила ошибку, начала чистить печку и не одела респиратор. Сейчас вышла на улицу подышать свежим воздухом, потому что я обчихалась. Если работать с большим шпателем, то дело идет намного быстрее, запомните. Ну и вот такой промежуточный результат. Подписывайся, дальше интереснее.